которую дал Господь. 마이크 메이슨 сказал так. сегодняшнем западном мире сегодняшнем западном мире у нас нет недостатка Библии, но мы потеряли радости, которая является ключевым элементом библейского послания. По его словам, многие люди сегодня знают вести Библии, но не вести, а радости. Итак, есть много людей, которые верят в Иисуса, но носят впечатление или имеют угрюмое лицо. Неемия сказал так: радости пред Господом – это подкрепление для вас. А если радоваться Иегове – это сила, то, конечно, когда мы радуешься, теряющий энергию и силу. Радость от Иеговы подобна мышце. Мышцы дегенерируют, когда их не используют. Вы должны продолжать использовать свои мышцы, чтобы развивать их. Поэтому многие люди ходят в фитнес-центр, да? Там занимаются спортом. Точно так же мы должны жизнью, продолжая наслаждаться радостью, данной нам Богом. Я молюсь о том, чтобы сегодня утром мы вместе получили благодать, думая о том, как нам надо жить радостной жизнью. Давайте прочитаем Римлянам, глава 15, стих 13 вместе. Я прочитаю. Бог же надежды да исполнит вас всякой радости и мира в вере, дабы вы силою Духа Святого обогатились надеждой. Бог надежды наполняет нас радостью. И Псалом 15:11, который я только что прочитал, так говорит: Ты укажешь мне путь жизни, полнота радостей пред лицом Твоим, блаженство в деснице Твоей вовек. А где радости? Здесь Библия говорит: полной радости перед Господом Богом и вечной радости по правую руку Его. Поэтому мы должны идти к Богу Отцу, чтобы получить истинную радость. Известный богослов Августин сказал так в своей исповеди: не дано нечестивому, но радости в превозносящих Бога, не ожидающих награды. Их радости в вас. Радоваться тебе, о тебе и за тебя. Это блаженная жизнь. От Иоанна, глава 15, стих 11, так говорит: «Сие скажа я вам, да радости моя в вас пребудет, и радости ваша будет совершенна». В этом стихе есть радость моя и ваша радость. Моя радость – это радость Иисуса. Иисус не расширяет нашу радость больше, потому что наша радость ограничена. Вместо этого Иисус вселяет свою радость в нас, чтобы заполнить нашу пустоту. Когда радость Иисуса приходит в нас, мы можем жить жизнью полной радости. К Фессалоникийцам, глава 1, стих 6 говорит так: «И вы сделались
подражателями нам и Господу, приняв слово при многих скорбях с радостью Духа Святого. Подобно тому, как есть дары Святого Духа и плод Святого Духа, так и радости Святого Духа. Это радости от Святого Духа. Независимо от того, насколько велики скорби или трудности, те, кто имеют радости Святого Духа, не будет потрясенным. Он может терпеть любые трудности. Что мы можем узнать из этого? Бог Отец, Бог Сын и Бог Святый Дух, то есть триединый Бог, дает нам истинную радость. Слава триединому Богу за то, что Он дает нам истинную радость. В сегодняшнем отрывке Давид говорит о радости в своем сердце. Он говорит о том, какая великая радость у него есть. Давид был человеком радости. Если мы правильно верим в Господа, мы тоже должны быть радостными. Поэтому пастор Джон Стотт говорит в своей лекции о римлянах, главная характеристика оправданных верующих – это, несомненно, радости, особенно радости Богу. А пастор Джон Пайпер говорит, радости – это плод Духа, растущий на дереве веры. Дорогие наши, жизнь веры не всегда торжественна и серьезна. Так же, как наш Господь был человеком радости, так и мы должны быть людьми радости. Давайте говорим с людьми рядом с нами. Давайте будем человеком радости. Ну, попробуйте сказать. Давайте стать людьми радости. Давайте станем людьми радости. Итак, какой радостью была радостью, которую Бог дал в сердце Давида? Во-первых, у Давида была радость прощения грехов. Какая радость была? Радость прощения грехов. А Давид был человеком, который был в гармонии с сердцем Бога и был самой уважаемой семьей Израиля. Но когда мы читаем Библию, он был уродливым человеком. Он совершил прелюбодеяние с Бирсавией и дал Ури отдыхать, чтобы переспать с Бирсавией, чтобы скрыть это. А когда это не работало, он отправлял Урию на жестокое поле битвы, чтобы он умер. Он совершил прелюбодеяние и убийство. Люди восхищаются им как добрым царем, но на самом деле, когда он считал себя грязным и безобразным, он должен быть чувствовал сильную боль внутри. Возможно, ему каждую ночь снились кошмары из-за вины. Преступление и наказание Достоевского показывает, что бедный студент Раскольников убивает старушку Алену Ивановну. Сначала он оправдывает свои действия, но в конечном итоге страдает от вины. Когда мы так грешим, это не так уж много, но чувство вины мучит человека. Так как сильно страдает Давид, он описывает это как боль от потери костной массы. Но Бог решил эту его проблему греха, которую он не мог решить. Он принял его покаяние и чисто простил его грехи. Он сделал малиново-красный грех белым, как шерсти ягненка. Насколько велика была его радость в это время. Радость, которую он испытывал после прощения, была невыразима. Он свидетельствует о радости и эмоциях прощения.
Psalm glava 31 stick setia bobo po karoi takawari. Blажен, кому опущенный беззакония и чьи грехи покрыты. Блажен человек, которому Господь не вменит греха и в чьем духе нет лукавства. Блажен это значит счастливый человек. Действительно блаженный человек это не того, у кого много денег, кто занимает высокое положение, кто имеет репутацию, кто обладает хорошим знанием. Но тот, кто пошел к Богу и прощен за свои грехи. В классическом произведении Джон Баняна «Путешествие старца», когда святый наконец подошел к кресту и открытый гробнице, тяжелая ноша, которую он носил до этого, свалилась с его спины и начала катиться и продолжала катиться до тех пор, пока он дошел до гробницы, упал в нее и уже не был виден. Тогда святый сказал: «Я прыгал и прыгал от радости». Таким образом, человек, чьи грехи и прощены, прыгает и прыгает от радости. Дорогие наши, нам с вами все грехи прощены через кровь Иисуса Христа на кресте. Поэтому мы с вами самые счастливые люди на свете. Когда мы осознаем это, у нас возникает радость. Среди стихотворений монахини Ли Хеин есть стихотворение радости прощения. Последняя стишие заканчивает так: самая большая радость в мире – это радости прощения. Радости прощения, да. Радости получения прощения грехов – это величайшая радость. Дорогие наши, какая ваша жизнь сейчас? Такая радость переполняет вашу жизнь? Если нет, у нас может быть какая-то проблема с грехом, которую Господь должен решить. Я искренне надеюсь, что мы с вами сможем прийти к нашему Господу и восстановить утраченную радость, и жить радостной христианской жизнью, получить прощение наших грехов. Во-вторых, у Давида была радость, которую дает слово Господа. Псалом глава 118, стих 14 так говорит: «На пути откровения Твоих я радуюсь, как во всяком богатстве». И Псалом 18, 24 так говорит: «Откровение Твои, утешение мое, советники мой». И 162 стих: «Радуюсь я слову Твоему, как получивший великую прибыль». В Библии есть события, которые показывают, как сильно Давид любил Слово Божие. А Давид был так счастлив иметь ковчег Божьего Завета в городе Давиде. Это раньше город назывался как Давид, но сегодня это Иерусалим. Поэтому он танцевал изо всех сил перед Богом. Он не мог вынести переполняющие радости, поэтому он танцевал. Здесь мы можем видеть, как Давид был обрадован словом Господа. Пророк Иеремия так чувствовал, чтобы радоваться из-за слова Господа. Иеремия, глава 15, стих 16, так говорит: «Обретенные слова Твои, и я съел их, и было слово Твое мне в радости. И веселее сердце моего, ибо имя Твое наречено на мне, Господи, Боже Саваоф». Пастор из Шотландии Роберт Мари Маккейн, которого люди оценивали как святого и как последователя Иисуса, сказал так: «Я люблю Слово Божие,
Biblia это питательный вещества для моей души. Он создал таблицу для регулярного чтения Библии, которая является сегодняшней таблицей для чтения Библии Маккей. Пастор Эндрю Бона, который наблюдал за Маккейном, сказал так. У Маккейна было страстное желание каждого слова Бога повсюду. Ему было очень приятно размышлять над словом. Его дневник показывает, как сильно он любил Слово Божие и получал от этого радость. Он написал: «Я прекрасно провел время в лесу Колесси. Я вернулся в тихий уголок, молясь Богу, размышляя и радуясь». Джордж Мюллер, как мы его знаем, сказал молодым верующим в возрасте 71 года: «Теперь я хочу дать моим юным совершающим несколько советов о том, как поддерживать их духовное наслаждение. Абсолютно необходимо регулярно читать Библию, а не читать то тут, то там. У меня не было никакого прогресса в первые 4 года после обращения, потому что я пренебрегал Библией. Но прогресс был достигнут, когда я регулярно читал всю Библию сердцем и душой. Затем мой покой и радости продолжали расти, и я занимаюсь этим уже 47 лет. Я читал Библию около 100 раз, но каждый раз, когда я читаю ее снова, она новая. Поэтому мой покой и радости возрастает все больше и больше. Когда изучаем Библию, иногда мы учимся, чтобы учить других. Это особенно верно для тех, кто на руководящих должностях. Однако, когда мы изучаем или читаем Библию, мы часто не наслаждаемся радостью самого слова из-за нашей обязанности учить. Но чтобы мы могли испытывать радость от слова, мы должны размышлять над Библией с голодным сердцем, поскольку жаждущий Аллен ищет поток. Это дает нам ту же радость в наших сердцах, которую испытал Давид. А третье, Давид имел радость получить ответ на молитву. Какова самая большая радость вашего ребенка? Я рассказал свои пожелания родителям, и когда мои родители исполнили их, мои дети были очень довольны. Точно так же наша величайшая радость, как детей Божьих, заключается в том, что наш Небесный Отец отвечает на наши молитвы. У Давида был опыт, когда Бог ответил на молитву о его желании. Он мог иметь радость от Бога, ответившего на молитву. Псалом глава 3, стих 5 так говорит: «Гласом вызываю к Господу, и Он слышит меня со святой горы своей». Еще Самуил глава 1 говорит об Ханне. Ее очень любил муж, но у нее не было благословения детей. Она была унижена пенаной все время, потому что у нее не было детей. Однажды она помолилась Богу, потому что она была так огорчена этой проблемой. В то время Бог принял ее искреннюю молитву и позволил Самуилу. Как Ханна реагирует после получения чудесного ответа от Бога? Она радостно его восхваляет. Мое сердце радуется благодаря Иегове, а мои корни проросли благодаря Иегове. Это ответ тех, кому ответили на молитву.
Иисус дал обещание своим ученикам, что молитвы будут отвечены. Евангелие от Иоанна, глава 16, стих 24 так говорит. То ныне вы ничего не просили во имя Мое, просите и получите, чтобы радость ваша была совершенна. Вы должны молиться в первую очередь. Если вы не молитесь, нет ответа и нет радости. Когда мы молимся даже за мелочь, мы получим ответ и наполним наше сердце радостью. Поэтому нам не нужно отчаиваться или расстраиваться из-за проблем, препятствий и трудностей, стоящих перед нами. Когда у нас есть проблема, это шанс, да? Это какой шанс? Мы можем молиться за нашу проблему. Когда Господь отвечает на нашу молитву, а мы получаем ответ от Бога, мы испытываем Его силу. Это то, что Бог послал нам, чтобы в результате познать радость. Когда мы молимся, Господь отвечает, тогда мы получаем радость ответа Бога. Но когда мы молимся, мы познаем Бога, который отвечает на наши молитвы. Тогда наше сердце будет наполнено радостью. Мы должны помнить, что наша проблема не наша проблема. Это наша молитвенная тема. Поэтому те, у кого много проблем, это те, у кого много тем, за которые нужно молиться. И те, кто много молятся, могут получить больше молитвенных ответов и получить большую радость. Дорогие наши, есть ли трудности в вашей жизни сейчас? Есть ли проблемы? Пожалуйста, приходите к Господу с этой темой молитвы и молитесь. Тогда вы получите молитвенный ответ и получите радости от Него. Я благословляю вас во имя Господа. В заключение мы полны радости, когда мы прощаем, когда мы размышляем над Словом и когда нам отвечает в молитве. Вы не можете испытать эту радость нигде в этом мире. Это радость три единого Бога. Я благословляю вас во имя Господа, чтобы эта радость наполнила ваше сердце. Давайте помолимся вместе. Наш Небесный Отец, благодарю Тебя за то, что Ты дал нам Твое Слово. Господь, когда мы получаем прощение грехов, когда мы размышляем над Твоим Словом, и когда мы получаем ответ от нашей молитвы, наше сердце наполняется Твоей радостью. Господь, каждый день помоги нам получить такую радость, которую Ты даешь нам. Будь с нами. Я молюсь в имя Иисуса Христа. Аминь.